начинает путаница. Автомобилист, поворачивающий направо, понимает, что ой, блядь! ему зеленый, то он должен быть красный. Конечно. Тормози. Они думают, что если им зеленый, то ему красный. И Да. вот здесь такая ситуация скандальная. Даже на красный свет не всегда, тут получается 15 минут. Я с пробками, блядь, с красного света. Что ты, сука, еще вылазит, блядь? Блядь! Ах ты ж, ебаный в рот, блядь! Мама.
У них этот подъездной путь. Ой, дивизию, бля. Ебать. Ну там больше никто не летит. Ебать, твою налево. Нихуя себе, вот это мы на камеру. Ебать! С собой поделать не способен. Не знал я, что ведь я такой не приспособлен. Да уж таких как я. Она ко мне за это время один раз только приехала. Естественно, не место. Далеко это было. Ой. Сейчас потому что это нормально. Все интервью Михаила Веллера слушайте. Русновой